Залежить здоров'я шлунку. Гастроентерологи в один голос стверджують: перш за все, від харчування, усі наші недо і переїдання, шкідлива їжа, а ще екологія, стреси та малорухливий спосіб життя. І ось вам такі діагнози: гастро дуаніт, виразка шлунку і дванадцятипалої кишки. Та найчастіше пацієнти гастроентерологічного відділення мають діагноз хронічний гастрит. За даними статистичних досліджень, на хронічний гастрит в різних країнах, у тому числі і в Україні, страждає від 30 до 50% працездатного населення. Станом на 2011 рік в Україні офіційно зареєстрували близько 1 мільйона 800 тисяч хворих на гастрит та дуоденіт. На цей же час в Херсонській області на обліку перебувало більше 50 тисяч людей. Чому хвороба є актуальною проблемою гастроентерології? Справа в тому, що у переважної більшості пацієнтів хронічний гастрит протікає приховано, немає болю та інших розладів травлення однак, тим часом утворюються всі сприятливі умови для розвитку ерозивних, виразкових, передракових і ракових змін слизової оболонки шлунка. Гастрит – це заболівання, яке протікає з виспаленням слізисте оболочки шлунка і приводить до постепінному. Проявление атрофических процессов желудки. Протягом багатьох років виникнення хвороб шлунка пов'язували з тривалим порушенням харчування, вживанням гострої їжі, алкоголю, нестачею білка, вітамінів, слабкістю жувального апарату, харчовим отруєнням, нервово-психічним перенапруженням. Безперечно, наведені чинники відіграють важливу роль у формуванні захворювання, проте вони не основні. У 1983 році вдалося встановити головну причину. Збудником хронічного гастриту виявилася бактерія, яка от отримала международную назву – хеликобактер пилори. Сами гастриты по себе бывают, вызываются разными причинами. Наиболее часто, до 90% случаев, это инфекция хеликобактер пилори. Бактерия, которая живет в слизистой оболочке желудка и вызывает там воспаление. Есть формы гастрита, атрофические процессы, вызванные аутоиммунными факторами. Причина этих гастритов не выяснена. Эти гастриты протекают достаточно сложно и подлежат обязательному наблюдению у гастроэнтерологов по месту жительства. Они очень часто сопровождаются проявлением анемии. И таких пациентов должен также осматривать и гематолог. Есть формы гастритов, рефлюксные гастриты. Гастриты вызываются химическими факторами. Сюда входит такая большая группа рефлюкс гастритов. Это после операции на желудке очень часто. Бывают гастриты, вызванные приемом нестероидных противовоспалительных факторов, то есть медикаментозные чаще всего гастриты. И есть еще выделяют особые формы гастритов. Сюда относят гастриты при различных заболеваниях, такие как болезнь крона, болезнь мини-трие, Гастрити радіаційне, зінофільне при аллергических заболіваннях. То тобто есть група гастритів достаточно большая. Але на перше місце виступає інфекція хелікобактер хелікобактер пілорії. Назва бактерії походить від пілорії, що вказує на головне місце проживання пілоричний відділ шлунка. І хеліко, яке дає характеристику форми бактерії. І барі Маршал стали першими докторами, які виявили хелікобактер. За це в 2005 році вони отримали Нобелівську премію. З кількох причин це відкриття можна назвати дійсно революційним. Було встановлено, що бактерія може виживати в кислому середовищі, а також є причиною більшості захворювань шлунка, що раніше вважалося неможливим. На відміну від інших бактерій та вірусів, хелікобактер Пілорі дуже стіка до кислого середовища шлунка і може мешкати в ній на Протязі багатьох років друга особливість в тому, що бактерія є основною причиною хвороб шлунка та дванадцятипалої кишки. За великим рахунком, розмножуючись, бактерія здатна руйнувати клітини нашого шлунка, а саме вивільнення шкідливих речовин викликає хронічні запалення і призводить до гастриту. Ослаблення слизової оболонки шлунка або дванадцятипалої кишки сприяє появі виразки і підвищує ризик розвитку раку шлунка. Відкриття хелікобактер пілорі повністю змінило старі уявлення про причину гастритів і виразкової хвороби. З'ясувалося, що це повільно прогресуюча інфекція, що виникає, як правило, у дитячому віці у 5-10 років. На її поширення впливають багато факторів: економічні, соціальні, расові, вікові. Шляхи передачі інфекції ще не досі досліджені, але найбільш вірогідні вода, продукти, загальні предмети вжитку, посуд. Эта бактерия просто э, э, существует, она живет в окружающей mm -hmm. среде но а, попадает в организм чаще всего а, с продуктами питания, с грязными руками, с плохой обработкой продуктов, может передаваться при тесном бытовом контакте. А, вот так происходит, как любой инфекция фекально-оральным путем. А, инфицированность этой бактерии вот, во всем мире страны делятся на с высокой степенью обсемененности и с низкой. Там, где обсемененность высокая, там частота гастрита встречается чаще. От 60 до 90% можно встретить такую бактерию. Херсонская область относится к регионам, где хеликобактер встречается достаточно часто. Это связано с социальным уровнем жизни, где уровень жизни высокий, там и заболеваемость, распространенность этой инфекции встречается реже. А где уровень жизни будет пониже, там и чаще распространение этой инфекции. Это социально-бытовые факторы, гигиенические соблюдения. Поэтому инфекция встречается в таких странах чаще. Есть просто факторы, которые предрасполагают к развитию гастрита сюда относятся употребление таких вот раздражающих продуктов для желудка, жареных продуктов, копчености, маринадов, солений, большого количества газированных напитков. Это же провоцирует возникновение изменения слизистой оболочки желудка, табакокурение, прием большого количества алкоголя, неконтролируемое. Это употребление очень пряных продуктов очень соленых, острых. Вот это как бы предрасполагающие факторы. Сюда можно отнести и нерегулярный прием пищи, еда постоянная в сухомятку, когда человек питается одними там бутербродами бесконечно. Это злоупотребление кофе, когда человек пьет кофе бесконечно, сигареты. То есть вот это предрасполагающий фактор к возникновению гастрита. Хронічний гастрит має різні симптоми, однак початкова стадія зазвичай залишається непомічена, адже тривалий час хвороба може протікати взагалі без жодних ознак. В цьому випадку хронічний гастрит приймає запущену форму. Ну, хронічний гастрит це такое заболівання, яке може протікати і безсимптомно. Поэтому не завжди которого есть є заболівання, може обратиться к врачу. Чаще всего какие-то жалобы могут появиться по другим причинам, допустим, функциональная диспепсия. То есть, когда у человека есть боли в животе, тошноты, отрыжки бесконечные, при этом на гастроскопии можно не обнаружить никаких изменений. Так называемая группа функциональных диспепсий. По этому поводу часто пациент обращается к врачу, проходит обследование, а хронические гастриты могут не давать жалоб. Но чаще всего какие жалобы? Если это гастриты, вызванные хеликобактерной инфекцией, то чаще здесь и изменения очень похожи на язвенные, могут быть натощак боли, боли голодные, которые немножко утихают после приема пищи, может быть поташнивание, может быть разлитые боли, изжоги, отрыжки. Вот такие вот жалобы. Но это не означает, что это обязательно должен быть гастрит. Вот. Конечно, сам пациент поставить себе диагноз ⁇ У меня хронический гастрит ⁇ как у нас сейчас любят сами себе ставить, и прийти к гастроэнтерологу и сказать, ⁇ Доктор, у меня гастрит ⁇ человек сам вряд ли сможет. Тем более, что бывают и гастриты, которые сопровождают другие заболевания органов желудочно-кишечного тракта. И не всегда на первое место выходит хронический гастрит, он будет как сопутствующее заболевание. Поэтому в любом случае, если появляются какие-то жалобы на боли в животе, я все же рекомендую обратиться к врачу. Не лечиться по интернету, не лечиться по рекомендации кого-то. Вот мне сказали препарат, и мне помогло. У кого есть гастрит, а у кого его нет. Кому-то поможет, а кому-то нужно какое-то другое средство. У клинической практике здебільшого встречаются три типа хронического гастрита. Если мы с вами остановимся вот на двух основных формах гастрита, э, гастрит тип А – это аутоиммунный гастрит. Это тот, который приводит к атрофии слизистой оболочки желудка. И со временем э, то есть уменьшается количество кислотопродуцирующих клеток, те, которые являются основными для переваривания пищи. Э, со временем такой гастрит э, приводит к полной атрофии и ахлоргидрии, когда не вырабатывается соляная кислота. И этот гастрит приводит к тому, что нарушается вообще деятельность желудочно-кишечного тракта. Заболевание не развивается быстро за один год. Конечно, для этого нужно какое-то время. Идет постепенное, медленное снижение кислотопродуцирующих клеток. И вот такие пациенты должны обязательно наблюдаться у гастроэнтеролога. Они должны приходить на гастроскопию проводить, делать биопсию. Слизистой оболочки желудка, такое заболевание относится к предраковым заболеваниям. Плюс я уже сказала, что это заболевание очень часто а, сочетается с анемией. И здесь необходимо корректировать эту анемию, чтобы а, человек совсем себя плохо не почувствовал. Анемия – это сниженный гемоглобин, когда у человека будет работоспособность падать, и у него будет неврологическая симптоматика, парастезия, заеды в углах рта. То есть это очень такая вот большая клиника. Не обязательно, что он возникает в пожилом возрасте. Такой гастрит может возникнуть и в молодом возрасте. Но поскольку жалоб может не быть, можно в молодом возрасте его не обнаружить. Хочу еще сделать такой акцент, что диагноз гастритов по последним рекомендациям должен ставиться по результатам Морфологической верификации. То есть во время гастроскопии необходимо взять биопсию и произвести гистологическое исследование, подтвердить наличие воспалительных изменений в слизистой оболочки желудка. Если же такого не производится, то чаще всего эндоскописты пишут диагноз не гастрит, а какие-то гастропатии. Если мы говорим о гастрите второго типа, который ассоциирован с хеликобактерной инфекцией, то здесь, опять же, длительность такого гастрита протекает годами, особенно если он не леченный. Но исход такого заболевания, та же атрофия слизистой оболочки желудка, поскольку клетки постепенно истощаются, и это тоже может привести а, к а, раку желудка. А, инфекция хеликобактер пилори признана как канцероген. И поэтому, если есть заболевания, которые м, серьезно дают морфологические изменения, то эту инфекцию нужно обязательно а, санировать. А, но не все пациенты, у которых есть эта инфекция, обязательно должны проходить курсы лечения. Здесь... А, Лечение должно проводиться по необходимости. Если у него есть выраженные болевые синдромы, если есть изменения слизистой оболочки желудка, есть заболевания, которые требуют обязательной санации, сюда относятся мальтолимфома, такое злокачественное зл... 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 образование, Опухоли желудка, раки желудка. Пациенты, у которых в роду есть наследственность по раку желудка, есть родственники, и у них обнаруживается эта инфекция, они обязаны проходить э, такое инфицирование, э, лечение, э, санацию. Если есть язвенная болезнь желудка, 12-перстной кишки, здесь требуется обязательная санация. Есть группа пациентов, которые должны принимать нестероидные противовоспалительные препараты. И у них будет медикаментозное поражение желудка. И у этих пациентов, если также у них обнаруживается инфекция, рекомендуется провести санацию, но кроме этого еще защищать слизистую оболочку желудка по рекомендации врача препаратами, которые будут снижать секрецию. <музык> Більшість людей не підозрюють, що страждають на гастрит. На перших стадіях явних ознак може не бути, а легку нудоту, біль, втрату, ваги люди зазвичай воліють нейтралізувати різними препаратами, що рекламуються на кожному кроці. Я категорически противник самолечения. Я считаю, что пациенту, во-первых, очень сложно определить, а что это за орган у него болит. Они считают, что если болит справа, это болит печень, а если болит слева, это болит поджелудочная железа. И начинают заниматься, увлекаться тем, лечить то, чего у них совершенно близко нет. Поэтому в любом случае, если есть боли в животе, необходим поход к врачу, для того, чтобы определиться, что это за орган вызывает у них болевые симптомы или же какие-то диспептические симптомы. Самостоятельно назначать препараты, я не рекомендую. Благодаря современным методам обследования и диагностики гастрит можно выявить даже на ранних стадиях. Основным методом диагностики является гастроскопия. аппаратная осмотр в виде осмотра слизистой оболочки желудка с выявлением очагов атрофии или эрозии, или каких-то воспалительных изменений. Это тот метод, который позволяет нам посмотреть, насколько выражены изменения. Кроме того, что э, посмотреть визуально слизистую оболочку желудка, э, необходимо взять биопсию. Особенно это касается атрофических процессов слизистой оболочки желудка. Э, кроме э, просто гастрита, гастроскопия позволяет увидеть язвенные поражения, полипы, опухоли желудка, которые могут быть. Ну, также и народные тела, если вот вы видели, представлено, что может быть попадать в желудок. Ну это основной метод. Кроме этого существует метод pHметрии, определение кислотности желудочного сока. На сегодняшний день существует компьютерная пашметрия, которая позволяет определить кислотность желудочного сока в нескольких точек желудка и посмотреть, как работает желудок. Этот метод используется также для того, чтобы определить, есть ли рефлюксы желчи, есть ли рефлюксы в пищевод, и посмотреть, как работает желудок. Теперь я хочу остановиться отдельно на методах диагностики хеликобактерной инфекции. Эта инфекция может определяться несколькими способами. Золотыми стандартами является определение биопсии. Во время биопсии определение наличия этой инфекции. К такому же методу очень высоко диагностируем относится обнаружение фекального антигена в кале. И есть методы быстрой диагностики, туриазный тест, который позволяет диагностировать эту инфекцию в течение очень быстрого времени. Это метод серологический по забору крови. Забор крови позволяет сделать только первичную диагностику на хеликобактер. Он относится к скрининговым методам, и его нельзя использовать для диагностики радикации хеликобактера. То есть произошло ли лечения от этой инфекции или нету. И существует еще метод диагностики дыхательными тестами, который тоже является очень высокочувствительным. Его можно использовать как до начала лечения, так и по окончании лечения, посмотреть, есть эта инфекция или она уже исчезла. <laughs> вот. Но хочу еще остановиться на таком э, обязательном э, моменте, что после того, как мы провели курс лечения инфекции, необходимо сделать контроль, э, полностью ли ушла эта инфекция или еще остаются какие-то э, показатели. Э, контроль после лечения осуществляется не ранее, чем через 4 недели после полного окончания приема препаратов. Э, иначе может быть э, результат... Э, ложно негативне, ми успокоїмося, скажемо, що все хорошо, все в порядку, а на самом деле, інфекція буде оставатися, через время вона, вона може опять себе проявити. Тому сразу после окончания лечения или во время приёма этих препаратов контроль не осуществляется. Навіть якщо всі симптоми схожі на ознаки гастриту, ні в якому разі не варто ставити діагноз самостійно. Слід негайно звернутися до лікарів ендоскопічного відділення. Ендоскопічна отрасль Это довольно широкий спектр диагностики. Одним из моментов, которые, которым занимается эндоскопия, это своевременная диагностика и верификация гастритов. По своей структуре гастриты бывают разные. И причины, вызывающие эти гастриты, также могут быть всевозможные. Одним из серьезных моментов, на которое достаточно внимания уделяется и гастроэнтерологами, и терапевтами, ну а мы как заказчики уже должны реализовать этот вопрос, это верификация хеликобактера пилори, который живет в кислой среде желудка, и наш метод исследования позволяет взять непосредственно анализ из самого очага поражения. Есть определенные нюансы, об этом знают врачи, когда надо брать этот анализ, с каких точек эти анализы берутся, как готовится пациент к этому забору, потому что не каждый больной подлежит. Тем более, если больной принимал антоцидные препараты, препараты группы амепрозола, панпрозола, минимум должно пройти 7 дней с приема последней таблетки. Кроме обычного цитологического исследования, мы можем выполнять экспресс-диагностику, уреазный тест, когда анализ выдается практически сразу после, в течение 3-5 минут анализ выдается больному э, о наличии или отсутствии данной бактерии в организме. Человек может заподозрить, что у него есть какие-то неполадки с органами пищеварения. Это более на голодный желудок, более после приема пищи, изжоги, отрыжки, неприятный запах изо рта. Кстати, неприятный запах изо рта может являться одним из симптомов того, что в желудке есть эта бактерия, потому что бактерия является азот и вот этот неприятный запах изо рта является следствием жизнедеятельности этих бактерий. як відомо, правильний і вчасно поставлений діагноз – це 50% успіху. Але більшість обстежень неприємні, болючі і вимагають певного часу. Значить, іноді буває, що дійсно пацієнт дуже боїться цю процедуру. Але якщо у нього немає угрожаючих симптомів, якщо це молодий вік, іноді можна зробити просто тестування на хеликобактерну інфекцію і провести лікування цієї інфекції. Якщо це допомагає, то в таком случае, значит, мы на правильном пути. Но если у человека есть грозные симптомы, если мы подозреваем язву или еще какую-то симптоматику, конечно, эту процедуру необходимо сделать. Бояться не надо. Сама процедура, она не занимает много времени. Делается опытным врачом, делается под контролем глаза. То есть сказать, что здесь можно травмировать что-то, какой-то орган, то это вряд ли, поскольку врачи опытные и не владеют этим методом. <связывая> ну, нет необходимости так бояться этой процедуры. Если есть необходимость, все же нужно идти и делать. поскольку процедура это позволяет нам виявити ті пораження, которые можуть привести каким-то ну достаточно неприятным для жизни симптомам і состояниям. Тепер найголовніше про лікування хронічного гастриту зазвичай же можна махнути рукою. Однак, чим все це обернеться, передбачити практично неможливо. Тому не варто ризикувати своїм здоров'ям. Обов'язково зверніться до лікаря. Як правило, лікування проводиться без госпіталізації за винятком дуже важких випадків. методы лечения я только скажу какие существуют мы не будем говорить о препаратах которые используются поскольку это все индивидуально бывает инфекция которой очень сложно подается лечение здесь нужно прибегать даже к определению антибиотиков которые будут чувствительна эта инфекция поэтому я на этом останавливаться не буду но инфекция хеликобактер пилори лечится антибактериальными препаратами плюс препараты снижающие секрецию Курс составляет от 7 до 2 от 7 дней до 2 недель, ну, а потом уже индивидуально. Атрофические гастриты лечатся немножечко по-другому, здесь больше используется симптоматическая терапия, но опять же лечение должно а, осуществляться только под контролем врача. Самостоятельное лечение а, я не рекомендую прибегать, поскольку а, это может закончиться не очень хорошо, если это атрофические процессы в желудке. Для контроля эффективности лечения необходимо регулярно отвидывать лекаря человек с гастритом должен то есть, дважды в году обязательно наблюдаться и проверяться. Тем более, что гастрит – это базовое состояние, на фоне которого могут в дальнейшем развиваться эрозивно-язвенное поражение слизистых. Э, наличие хеликобактера является, ну, скажем так, отдаленно онкопровоцирующим фактором, то есть э, нелеченный хеликобактер может вызывать злокачественное новообразование желудка. Поэтому здесь необходимо уделять внимание этому вопросу. Не слит нехтувати иншим правилами здорового способа життя. Что может сделать пациент в случаях, если у него появились боли и у него нет возможности ну, в ближайшее время обратиться к врачу? Это как минимум начать соблюдать диету и режим питания отрегулировать завтрак, обед и ужин, потому что в последнее время мы сталкиваемся с тем, что завтрак – это кофе, обед – это кофе, а ужин включает в себя то, что не съел на завтрак, обед и ужин, и все одновременно. После этого человек ложится и имеет какие-то проблемы. Там заболела, тут заколола. Конечно, органам пищеварения справиться с таким приемом пищи будет очень сложно. Как минимум трехразовое питание. Завтрак, обед и ужин желательно соблюдать. Исключить э, наваристые бульоны, мясные, рыбные бульоны, бульоны, которые варятся на белокочанной капусте, она тоже является таким выраженным сокогонным э, продуктом питания. Исключить жареные, э, копчености, э, газированные напитки. Если минеральная водичка, то предпочтительно, чтобы она была не газированная. Для хронического гастрита предпочтение дается вода, чтобы она была немножко тепленькая. Она принимается до еды. Как говорят российские ученые, человек должен вставать из-за стола чуть-чуть голодным. То есть он чуть-чуть должен не доедать, поскольку Многие сейчас ввиду такого большого ритма, напряженного ритма жизни, люди всегда торопятся бегом и кушают также, стараются кушать очень быстро, не уделяют этому времени, не уделяют этому внимания, считают вот на ходу там пирожок съел, булочку схватил, уже покушал. На самом деле это не приносит человеку удовольствия, а еда должна доставлять удовольствие. Центр аппетита не насыщается и человек испытывает все равно желание покушать. Потом он после этого начинает переедать. Поэтому я рекомендую э, все же соблюдать культуру питания. Если это завтрак, то человек должен сесть спокойно, никуда не торопясь, выделить себе время, пусть это будет небольшое, пусть это будет 10 минут, но он поест, э, выделить на это время, спокойно, не торопящейся никуда обстановки. Э, точно так же должен протекать обед. Нужно выделить себе немножко времени. Если мы себе не уделяем внимания, потом начинаем болеть. Поэтому лучше 10-15 минут в нашей жизни. Спішки, погоду не зділу, та уділіть время все Всю жина запам'ятайте, дотримайтеся раціонального харчування. Якщо ви нерідко страждаєте від нетравлення шлунка, намагайтеся куштувати частіше дрібними порціями, щоб зменшити виділення шлункової кислоти. Крім того, уникайте будь-яких продуктів, які погано засвоюються, зокрема, гостру, кислу, смажену або жирну їжу. Скоротіть споживання спиртного або виключіть його з раціону. В інакшому випадку може виникнути. Роздратування і руйнування внутрішньої слизової оболонки, що призводить до запалення і кровотечі. Киньте палити коріння шкодить захисні оболонці шлунка. Крім того, шкідлива звичка впливає на виділення шлункової кислоти, уповільнює процес загоєння і збільшує ризик захворювання на рак шлунку.